В системе федеральных органов власти необходимо создать специальную структуру, отвечающую за вопросы национального развития, межнационального благополучия, взаимодействия этносов. Это не должно быть стандартное ведомство. Этот орган и тот, кто его возглавляет, должен смотреться со всех горизонтов, включая дальних горизонтов страны, и он должен нести в себя координирующую роль. Вот ныне действующая структура Минрегионразвития, она вроде бы неплохо, хорошо работающий орган, я часто по роду службы с ним встречаюсь, но перегружена, и если на весы положить в процентах его функций, то перетягивает проблемы ЖКХ и прочие вопросы. Поэтому совмещение национальной или какие-то проблемы камуфлируются в региональных политиках, целевых программах, которые правительство утверждает, учитывая, что основным злом межнациональной напряженности является все же необустроенность молодежи. Но за этим есть и другие вопросы. Это и другая часть, которую выпускают и Минфин, и Минобрразвития, и Минрегионразвития, естественно, ряд других ведомств, которые должны воспитывать ежедневно, ежечасно работать, тем более сейчас об этом уместно сегодня сказать. Этот год объявлен годом истории. Так вот, в истории, если копнуть, то мы увидим, что в истории российской царский период, советский период и даже последний период существовали специально уполномоченные органы. Где-то в палатном виде, где-то в портфеле, беспортфельной. От этого не было тогда хуже, но во всяком случае какой-то аналитический центр был. И вот сегодня, если допустим, завалить любой регион, у нас депрессивных регионов, дающих немало. Но у нас почему-то складывается позиция таким образом. Туда денег много направить, завалить бы, а не задаться ли лучше вопросом, почему местные органы власти, федеральные органы, в конце концов, главная основа, ядро общества, семья, не отвечают и находятся в ответе, где дети, где взрослые дети, не подростки. Если годами не приходят дети, если они с оружием в руках ходят, то что творится? Посмотрите на юге, как с фронтов сообщений ежедневно. Поэтому, мне кажется, главные силы, и сегодня наш разговор, и деятельность органов, федеральных органов власти должно быть, включая и законодательных, направлено на воспитание молодежи в духе патриотизма и возвращение к прежним позициям. Сфера межнациональных отношений, сфера государственной национальной политики, которая включает в себя и гармонизацию межэтнических отношений, и формирование гражданского единства российской нации или многонационального народа Российской Федерации, как это сформулировано в Конституции Российской Федерации. Вопросы этнокультурной самобытности, культурного многообразия. Это все вопросы межотраслевого характера. И одно ведомство, оно, конечно, не в состоянии отвечать абсолютно за весь функционал. Есть Министерство регионального развития, которое отвечает за выработку политики, нормативно-правовое регулирование в сфере государственной национальной политики, межнациональных отношений. Но мы неоднократно говорили, Виктор Федорович неоднократно об этом говорил, что необходим коллегиальный орган, необходим более высокий уровень координации деятельности федеральных министерств. Что есть вопросы миграции, есть вопросы культуры, образования на родных языках, есть вопросы, связанные с безопасностью и много-много других вопросов, которые должны быть скоординированы. Для этого были сформулированы те предложения, которые обсуждались 22 числа. Итак, что это такое? Предлагается создать совет при президенте по межнациональным отношениям, который бы смог возглавить президент Российской Федерации. В этот совет могли бы войти как представители Института гражданского общества, национально-культурных автономий, так и представители ведомств,
представители экспертного сообщества. То есть это достаточно широкий круг профессионалов. У этого совета предложено создать президиум совета, который бы возглавил председатель правительства. И в этот президиум могли бы войти преимущественно министры, то есть представители тех ведомств, которые в той или иной степени отвечают за разные аспекты реализации государственной национальной политики. Это то, что касается коллегиального органа. Это то, что касается выработки решений. Итак, Совет – это коллегиальный орган, Президиум Совета фактически уже такой координационный. Кроме того, было предложено создать институт уполномоченного по межнациональным отношениям, омбудсмена, по аналогии, как существует уполномоченный по правам ребенка, уполномоченный по правам человека. Это человек, который мог бы, хотя был бы при президенте этот институт, но человек, который мог бы независимо осуществлять такую правозащитную функцию, принимать жалобы, работать с этими жалобами, осуществлять общественный мониторинг совместно с институтами гражданского общества, ставить, может быть, даже и неприятные вопросы. Какова функция, в общем-то, уполномоченного? Взаимодействие с международными организациями, в том числе и правозащитными. И еще один аспект, он касался ответственного органа на уровне федеральных органов исполнительной власти, который был бы такой рабочей лошадкой. И здесь было предложено либо оставить это в Министерстве регионального развития, либо, как предлагали другие, отдать эти вопросы Министерству культуры. То есть на уровне федеральных министерств тоже было предложено функционал, связанный с национальной политикой, оставить либо в Министерстве регионального развития, поскольку есть тесная взаимосвязь между региональной политикой и национальным этнокультурным аспектом. При этом обсуждалось на этом совещании, это ни для кого не секрет, что в силу того, что есть, так сказать, обременение функциями, то было бы, наверное, неплохо, и это было тоже предложение Дмитрия Николаевича Казака, допустим, блок ЖКХ и строительства из структуры под названием Министерство регионального развития вынести. При этом дать название Министерству регионального развития и межнациональных отношений, или Министерство региональной и национальной политики. Мы сейчас находимся как раз в поиске того, какие же все-таки создать структуры, формировать систему ту, чтобы она гармонировала и отвечала интересам многих наций, могла сглаживать те вопросы, которые возникают, и предупреждать их. Касаясь предлагаемой системы, я считаю, что Минрегион очень серьезно к этому подошел, учитывал и мнение, конечно, они работают практически со всеми национальными, конечно, организациями, их мнение было учитано. Но вот, на мой взгляд, касаясь уполномоченного по делам там, национальности и так далее. Я, например, не считаю, что этот вот пост очень нужен и очень привлекательный. Я все-таки считаю, что Министерство по делам национальностей Российской Федерации нужно. Это раз. Если уже, конечно, наше руководство категорически не хочет создавать эту структуру, о которой, в принципе, спрашивают и говорят многие, то здесь, конечно, можно создавать вот именно межведомственный координационный совет, который бы занимался национальной, межнациональной и миграционной политикой. Потому что сегодня вопросы миграционной политики, они перехлестывают и по большому счету перекрывают и межнациональные отношения. Все наши межнациональные отношения, противоречия сталкиваются как раз-таки на этой большой миграции, которая в России, к сожалению, сегодня недостаточно или практически не регулируется, и все беды, все национальные дальнейшие трения вызывают как раз вот эти вопросы. Поэтому здесь надо или такое министерство создавать, или вот очень серьезный такой межведомственный совет, который бы возглавлял, конечно, один из первых наших исполнительных руководителей страны. Но при всем этом нужен комплекс. Нам нужно, чтобы было общество, чтобы была президентская власть, которая будет обеспечивать идеологию и методологию, и, конечно, исполнительная власть, вот о которой мы сейчас говорили. Это или министерство, это или межведомственный совет. Россия уникальная страна, она многонациональна, многоконфессиональна. И в такой большой стране некий единый орган, координирующий национальную политику, конечно, необходим. Радует то, что на таком высоком уровне, на уровне и премьер-министра, сейчас уже избранного президента, да, обсуждалась эта тема. Она была ключевой, она была для нас очень интересной, мы ее все с вниманием обсуждали. И действительно
возникают много вопросов по регионам, и остается один вопрос: а где же инструмент, который будет это все решать? Глава государства на себя как бы берет председательство над этой организацией, да, премьер будет там вот заниматься этим вопросом, то есть это будет такой некий механизм этого уполномоченного довести до, скажем, премьера, главы государства те вопросы, которые сегодня нас волнуют. Да? Это хорошо, это хорошее такое предложение. Но возникает другой вопрос. А кто будет заниматься этим вопросом по регионам? Вот все-таки там тоже будут при главах регионов такие уполномоченные, или это будет все-таки вот министерство, там, ну не знаю, там Министерство культуры по делам национальности, кто будет этим заниматься конкретно? У нас в стране этот национальный вопрос во внутренней политике, это вопрос номер один, национальный и социальный вопрос. Все остальные вопросы, в общем-то, они тоже важны, но эти два вопроса архиважные в нашей стране, которые от которых зависит вообще существование нашей страны. То, что подняли этот вопрос национальных отношений, он давно назрел, его надо было открывать давно, но лучше поздно, чем никогда. И очень хорошо, что сейчас такой вопрос стал ребром. По поводу конструкции, которую предлагают, хотел бы сказать, что она, наверное, наиболее правильная конструкция, если будет совет при президенте. И дальше, как говорил господин Журавский, очень правильно, у нас национальными вопросами занимаются разные министерства. Министерство культуры, Министерство образования, Министерство регионального, регион развития. Да. Очень много министерств, которые в той или иной степени касаются национальных вопросов. Но надо решать, где-то в одном месте надо решать, принимать правильные решения, чтобы все эти министерства потом учитывали это в своей работе. В одном отдельно взятом министерстве национальности, мне кажется, этот вопрос будет трудно решить, и потом решением Миннаца не являются для других министерств руководством к действию. Поэтому совет при президенте, который будет принимать стратегические, политические решения, и дальше это будет спускаться во все министерства профильные, которые будут заниматься и на местах. Мне кажется, такая конструкция наиболее правильная. Новый орган, который будет создаваться, должен работать именно в таком межведомственном плане, сочетая и Минэкономразвития, Минрегионразвития, силовые структуры, с тем, чтобы все эти вопросы понимать, обсуждать и претворять уже в программы и решения. И по созданию этой системы органов, мне кажется, стоило бы организовать общественную дискуссию, какую-то рабочую группу с привлечением экспертов, специалистов в этой сфере, разработки концепции, полномочий этих органов. Возможно, и стоило бы развернуть такую интернет-дискуссию, как это делалось по закону о полиции, для того, чтобы самые широкие слои граждан, общественности могли внести свои предложения.